любимое радио вместе. Всегда приятная компания. Доброго времени суток! Вы слушаете радио «Вместе». Вновь в эфире программа «Таро. Ключ к тайнам мира». И с вами я, автор и ведущая Наталья Дижур, таролог, консультант, создатель трансформационных игр с Таро, руководитель Международного центра эзотерических игровых технологий New Aeon, соорганизатор Международной ассамблеи «Культура Таро» в Израиле, которая в этом году состоится в марте. Если вы нас слушаете 3 февраля 2021 года, то это прямой эфир, а значит, вы можете принять участие и задать свой вопрос. Для этого нужно написать «Хочу в эфир» на Skype «Радио вместе». Пишется латинскими буквами одним словом «Радио вместе». А ваши письменные вопросы и комментарии я буду озвучивать. «Разговоры у камина» – так называется новый цикл программ. И теперь, каждую среду вечером, мы с вами, дорогие друзья, побеседуем и зададим вопросы мастерам, людям, посвятившим свою жизнь Таро. Гости поделятся с нами своим опытом, уникальными методиками, авторскими проектами, а, возможно, и откроют свои сокровенные тайны и секреты мастерства. Итак, мы зажигаем камин. Устраивайтесь поудобнее в креслах. Начинаем. С радостью представляю вам первую гостью, с которой сегодня мы поведем неспешную беседу у камина. Марина Киреника, Коломны, Россия, кандидат философских наук, профессор, PhD, создатель нового метафизического направления психологии «Эйгология», мастер Таро с правом создания собственной школы, Метафизический институт гуманитарных наук Канады и США, основатель кафедры академического Таро и эйгологии, метафизик, лайфченджер, мастер по радикальному изменению жизни, автор нескольких методик на основе звуковых вибраций, баланс живых энергий, hearing body, слышащее тело и других. Добрый вечер, Марина. Добрый вечер, Наталья. Очень рада вас слышать. А как я рада и счастлива, что мы можем начать новый цикл программ на радио «Вместе» и начать его именно с вами, Марина. Мне этого я очень бесконечно давно благодарна, хотелось. да. Спасибо большое. Я надеюсь, что наши радиослушатели уже удобно устроились. И я хочу начать нашу беседу с вами с такого вопроса про вас, Марина. Мне любопытно, Хорошо. и надеюсь, что это будет интересно и нашим радиослушателям. Расскажите, пожалуйста, о себе и своей семье, о вашем детстве. Каким ребенком вы были? Очень интересный вопрос. Спасибо. Каким ребенком я была? Ну, по крайней мере, по свидетельству родителей, я была ребенком не совсем обычным. Вот, мне это как раз и интересно. В чем может быть необычность детей, талантливых в плане эзотерики? Ну, конечно, все талантливые дети, они талантливы по-своему, но при этом надо учитывать, что характеристика моего эйго, она накладывала сразу же с детства определенный отпечаток. Например, я хочу предупредить всех молодых мам, что если им приносят или они видят впервые своего младенца, когда они только произвели его на свет и видят чудовище, то пусть они не пугаются. Скорее всего, у них родился прекрасный дракон, который будет ученым или изобретателем, или кем-то еще. Вот мама говорит, что медсестры боялись нести меня, кормить ей. Думали, что роженица откажется от младенца. А что же такого было страшного в маленьком человеке?
Я думаю, что взгляд. Я думаю, что тяжелый взгляд древней души, древнего существа. Но, по крайней мере, когда мы с мамой это обсуждали, то вот выяснялись такие вещи. Поэтому я могу очень много разных рекомендаций дать молодым мамам и бабушкам, воспитывающим внуков, о том, как растут дети. А дело в том, что папа был у меня достаточно авторитарный, если не сказать очень авторитарный. И он сказал такую фразу: сначала ты станешь музыкантом, а потом кем угодно. Поэтому о моих способностях особенно никто не спрашивал, но то, что мир не материален в основном, я знала очень рано. И первый свой расклад я сделала в 11 лет. Взяв колоду обычных игральных карт, в которые играли родители, и я сама играла в кункен, кстати, это прекрасная английская игра, и потом я о ней прочла у Набокова. Так вот, я должна была сделать расклад на свою первую влюбленность. И делала я это с подругой. Да, в 11 лет. Да, я уже была влюблена, да. Вот. И самое чудовищное, ну, в кавычках, что произошло, это то, что все, что я увидела, все абсолютно подтвердилось. А информация там была необычная, потому что в то время еще практически никто не ездил за границу, а мой возлюбленный уехал с родителями за границу, и у нас была большая разница в возрасте, 10 лет, ему было уже 21 год, и его там должны были женить в Болгарии. Да уж. И все это я прочла в раскладе. То есть после этого у меня не было, когда информация подтвердилась, то после этого у меня не было никаких сомнений в том, что я принадлежу тонкому миру. То есть я вообще себе таких вопросов не задавала. Наблюдайте за своими детьми, смотрите, каким образом они себя проявляют. Занятия музыкой очень помогают обострять слух как в реальном мире, так и в тонком мире, и занятия живописью, вообще занятия искусством. Я считаю, что Татьяна Черниговская очень много об этом говорит, о том, как мозг работает и как возникают наши нейронные связи. Я думаю, вот это самое главное, потому что тонкий мир – это часть нашей обыденной реальности, только мало кто это признает. Марина, расскажите, пожалуйста, о своих перемещениях по миру, потому что я так вот краем уха слышала, что Россия, Америка, Турция, как это все переплелось в вашей жизни, как вы оказались и оказывались в разных местах планеты. Вот что мне еще тоже интересно. Это с детства или это уже недавние такие перемещения? Как это у вас было? Да, это еще до моего рождения. Это довольно забавно. Знаете, я всегда с интересом смотрела на людей, у которых, вот говорят, там родовые проработки и всякие такие вещи. Мне было очень интересно, как это люди вот родились в одной стране, живут в одной стране, вот у них род, предки. Мои предки в начале становления такого государства, как Америка, уехали из Европы, и они были одними из первых переселенцев, которые стали строить это государство. При этом моя бабушка, вот родная бабушка, папина мама, она уехала из Нью-Йорка, и я обнаружила, что я принадлежу каким-то образом этой стране, так сказать, в родовых своих корнях, только тогда, когда обнаружила паспорт тети, где было написано место рождения, город Нью-Йорк. Вот тут я всерьез задумалась. Да. Вот, но поскольку росла я в сложное время в Советском Союзе, то все эти вопросы были под запретом, все это было достаточно страшно и сложно. На самом деле природа очень потрудилась для того, чтобы я появилась, и я ей бесконечно за это благодарна, потому что мои родители встретились после эвакуации в Великую Отечественную войну, Вторая мировая война. И они, и мама, и папа первое поколение, рожденное в России. Я второе. Очень интересно. А вот еще интересный момент. Как сегодня ваши близкие, родные относятся к вашим занятиям?
или вообще, как они изначально отнеслись? Они приняли вашу такую особенность видения тонкого? Как это в семье у вас было? Мгм. Да, я поняла. А можно я отвечу несколько шире, Наташа, да, если Я вы с не удовольствием возражаете? услышу, да, это. Хорошо, хорошо, смотрите. Сейчас у меня 4-й брак. Это я всем женщинам, которые не решаются расстаться с теми людьми, которые им не подходят. То есть мой первый брак был с человеком прекрасным совершенно, все люди абсолютно замечательные, все мои браки были вполне комплементарные, но это были браки моего внутреннего одиночества. И я позволяла себе искать, я шла и искала. Да, это мучительно, но это отважно. Поэтому я хочу сказать женщинам, не останавливайтесь в своем несчастье или не останавливайтесь тогда, когда вас не понимают или что-то вам запрещают. Например, когда я слышу, я бы пошла к вам учиться Таро, но мне надо будет прятать Мгм. колоду от мужа, Мгм. да, или я не готова объявить своим родителям, что мне это интересно, потому что это запретно, это как-то еще. Так вот, я прошла достаточно серьезный путь для того, чтобы сказать, идите до тех пор, пока вы не найдете своих, вы не найдете свое и вы не найдете себя. Вот это очень важно. Поэтому сейчас, в настоящий момент, мой муж – это мой ближайший друг, моя любовь и человек, благодаря которому экология появилась на свет. Моя дочь – совершенный медиум, у которой интуиция значительно выше моей, и моя внучка, которая порой говорит мне такие вещи, что я готова у нее учиться. Вот это то, что касается моей сегодняшней семьи. Как я вас понимаю, Марина, о близком человеке, о детях и о внуках. У меня вот практически зеркальная история. Вот такая же. Э, Сказочно, просто Это сказочно. замечательно, да. Это большое счастье. Да. Это большое счастье, действительно. И я хочу задать вам еще один вопрос, Да, поскольку конечно. передача-то о Таро, и мне интересно, конечно же, как и всем нашим радиослушателям, каков был ваш путь к Таро? Как вы встретились с Таро? И еще такой момент. Что изменилось с того момента, когда вы встретились? Да, понимаю. Очень интересно. Второй меня привел тонкий мир. Это было не случайно, я даже написала однажды маленькую статью по этому поводу. У меня была белая кошка. Она появилась у меня совершенно магическим образом. Я назвала ее Луиза, потому что она очень похожа была на Луизу де Лавальер. И мы прожили с ней долгое время, и она ушла, спася меня. Это совершенно реально. И вот Луизочки уже не было некоторое время, как вдруг в переходе метро в Москве я услышала зов. Я остановилась и не могла двинуться, не могла сделать шага вперед. Я замерла и автоматически повернула голову влево, увидела киоск. Тогда было много маленьких таких киосочков, которые назывались «Путь к себе» или что-то в этом роде. И я как сомнамбула подошла к витрине и увидела Таро белых кошек. Вау. Ничего не понимая абсолютно, потому что до этого момента с меня довольно было всякого общения с картами игральными. Я очень их любила, у меня были разные колоды, но, в общем, к Таро я даже как-то и не приближалась. И вот я вижу Таро белых кошек, я понимаю, что это зов, я говорю, вот это, пожалуйста. Дама на меня смотрит в киоске и говорит, а вы что-то знаете о Таро? Я говорю, ничего. Но жить без этого я уже не могу. А дальше было ощущение, что я это знала всегда. То есть не было никакого привыкания, не было никакого ожидания, никакой информации. Я знала все абсолютно, глядя на все арканы. Ну а уж сила там, когда маленький котенок изнутри раскрывает пасть большого льва, я помню каждый аркан наизусть. Это была моя судьба.
И я безумно счастлива. Вот с этого началось мое Таро, а дальше все было чрезвычайно стремительно. И знаете, Наталья, я должна сказать такую вещь. Когда ты выходишь на путь, то путь тебя ведет. Я безумно люблю поговорку: кто по судьбе идет, того она ведет. Кто сопротивляется, того она тащит. И я сказала себе: да, это мое, да, я буду, и мне абсолютно безразлично, как к этому будут относиться другие, кто будет попадаться на моем пути и как на меня будут смотреть. Я буду искать своих, я буду искать тех, кто меня поймет и кого пойму я, и с кем мы можем быть вместе. И это огромное счастье, действительно. Ой, прям до слез. Про кошек. Кстати, у меня тоже есть белый кот один, он не слышит, он к нам тоже интересным образом попал. И вот пару месяцев назад пришел еще один белый котенок. Ой, И мы его тоже решили взять, потому что это невозможно было. Он сидел на улице и просил, чтобы мы его взяли в дом. Вот, так что белые коты — это просто для меня это прям какое-то, откровение в жизни. Это первый раз, что у меня в жизни белые коты. Очень синхронно с так вашим рассказом. здорово. Да, и у меня вопрос таков. Вот вы говорите, что с белых котов началось знакомство вот именно как с Таро системой. Серьезное Сейчас, Таро, да. сейчас вообще как менялись предпочтения? До сих пор эта колода любимая у вас? Или что-то еще появилось, какое-то еще Таро на сегодня? Вот какое рабочее Таро ваше? Или несколько? Да, вы знаете, все неофиты Таро, и я тоже была в их числе, конечно, начинают просто скупать колоды десятками, а потом сотнями. Вот, поэтому у меня большая коллекция, и это было исключительно сначала из художественных соображений. Мне были очень интересны разные точки зрения, разное видение разных художников, как они на это смотрят, какие акценты они ставят. Потом, когда я стала преподавать, я, знаете, что делала? Я, например, когда занимаюсь анализом дурака, к примеру, возьмем, нулевой аркан, я даю 15 вариантов дурака и прошу описать общее особенное в этих энергиях. И мы раскрываем такую многогранность аркана, такую красоту, такую роскошь, они все такие разные. И при общем ядре возникают разные грани. Это колоссальная работа. Очень Потом, интересный, кстати, вот да. себе на заметку тоже возьму. Да, такой возьмите, подход. конечно, это хорошая методика, это очень хорошая методика. Одновременно прорабатываются несколько колод. И более того, в следующих арканах, например, старших или младших, я даю из разных колод, я не даю из одних и тех же колод. В общем, ученики считают, что мои курсы все, мои уроки мозговзломные. Я отчасти с ними согласна. Вот. А потом, вы знаете, мы же должны прислушиваться к сигналам из тонкого мира. Ко мне стали приходить люди в тяжелейших психологических состояниях. После развода, после потери близких, потерявшие себя, люди в очень тяжелых зависимостях, наркотических, алкогольных. В 90-е годы ко мне приходили люди-преступники, которые советовались о том, как им не сесть в тюрьму, отдавать им и не отдавать им долги. То есть, вы знаете, самые-самые разные вещи. И таким образом у меня стали появляться темные колоды, которые своей энергией чистят. Знаете, как темные камни. Вот мы с вами берем шерлы, черный турмалин, или мы берем ониксы, и мы понимаем, что это камни-обереги, это камни, которые чистят. Вот точно так же колоды, они работали с клиентами. Например, у меня была девушка, которая едва не погибла. И я работала с ней на Deviant Moon Tarot. Это буквально, наверное, лет 5 тому назад. И вот когда мы с ней много проработали на Deviant Moon Tarot, она распознавала там, в этих чудовищных, казалось бы, образах Патрика Валензы, она распознавала лица своих друзей по алкогольной зависимости, тех, кто подставлял ее, тех, кто вредил ей. И вот когда мы все проработали, она перешла в Таро лунного сада.
вот в такое сказочное Таро. И вы знаете, все-таки оракульные элементы даже в классических системах Таро, они очень важны. Я позволю себе еще чуть-чуть задержать внимание и рассказать крошечную историю о той же девушке, когда мы делали расклад, и в ее пожеланиях от Таро, что ей делать, да, ее таких напутствиях, выпал паж кубков. А там сидела очаровательная девушка с крылышками, а над ней летел воздушный шар. И моя клиентка разрыдалась и сказала: а знаете, куда я собралась ехать в день рождения? Я собралась ехать в Каппадокию и подняться в свой день рождения на воздушном шаре. Ой, как вот здорово. Вот так работает Таро. Марина, а вот если вам самой нужна помощь в решении какой-то сложной ситуации, вы используете Таро? Несомненно, и какую колоду? Всегда. И какую колоду? Ведь говорят, что себе раскладывать всегда сложнее, нужно кого-то попросить. Да, есть такое мнение? Вот как у вас? Есть такое мнение. Знаете, здесь ситуация такая. Моя педагог Вики Хантер, совершенно роскошный таролог, она живет в Канаде, под Ванкувером, она задавала давным-давно такой вопрос: кому труднее всего раскладывать? Ну, расхожее мнение, что себе, вы абсолютно правы, Наталья, но это не так. Труднее всего раскладывать своему ребенку. Да, я согласна, да. Труднее всего раскладывать своему ребенку. Это должна быть такая степень абстрагирования, это должна быть такая степень прокачки. И моя дочь безумно любит брать у меня консультации. Я вас понимаю, мои обе тоже. Вот, я раскладываю мужу, я раскладываю себе. Я к себе отношусь иронично, знаете, иронично. Я могу принять любую информацию и готова с ней работать. Причем я понимаю, когда я вижу и хочу заморочить себе голову, когда я должна абстрагироваться, и колоды я беру по настроению, по ситуации всегда. Вот как я слышу, да, как мне хочется. В этот момент я беру какую-то колоду. Никогда одну и ту же. Ух ты, интересно. Да. Спасибо, Марин. А сейчас вот такой, я бы сказала, серьезный вопрос. А какова ваша миссия? И каким арканом Таро вы можете ее определить? По-честному, довольно просто. Довольно просто. Я родилась 17 октября, 17:10. Звезда, колесо. Это действительно навигация. Это навигация в жизненном море. Это самоотдача. И это постоянное изменение колеса, это постоянный переход, это постоянный риск. Те, кто знают меня и мои ученики, которые со мной давно, все время говорят: почему вы не напишете свою биографию? Я говорю: бессмысленно, потому что никто не поверит. Да, это правда. Оперно-симфонический дирижер, чиновник госслужбы, психолог. Продолжайте. Вот именно это я и вам задавала в самом начале. Мне хочется про вас больше знать. Еще раз, пожалуйста, поподробнее списочек, не пропускайте. Хорошо? Наталья, еще раз. Дирижер. Еще раз, пожалуйста. Вот мне очень интересно это. Понимаете, если я правда произнесу весь список, то вам скажут после эфира, кого вы позвали. Еще чуть-чуть, Марина. Да, я попробую сказать. Значит, и я объясню, почему это так. Потому что, наверное, это и будет объяснение самое ценное. Итак, первое образование — оперно-симфонический дирижер и музыковед-теоретик. После этого я ушла в философию и занималась философией, эстетикой. После этого меня просто пересадили, вы знаете, перевели в психологию. И это была Российская академия образования. Параллельно
я занималась социокультурной идентичностью, то есть идентичность уже была тогда в Российской академии наук, Российский фонд фундаментальных исследований, и вот эти исследования академические были моим основным занятием. Я преподавала много в разных вузах, и после этого ситуация так сложилась, что я перешла на госслужбу. Дважды или трижды отказавшись, меня все-таки туда перевели, и 7 лет я отслужила в федеральном министерстве на очень серьезной должности. И в это время пришелся, к сожалению, Беслан и страшные времена, и вот всеми этими вопросами приходилось заниматься. Я была экспертом и координатором в фонде Сороса. То есть, когда вы это слышите, вы, наверное, думаете, это невозможно. Но ведь тонкому миру и судьбе виднее, да, как вести человека. И те сотни тысяч людей, с которыми я общалась по всему миру и в разных странах, все это был материал для того, чтобы родилась экология. И когда я мучилась от того, что я, простите, нагрублю, да, ни богу свечка, ни черту кочерга, и я думала, что, боже мой, я никогда вообще не пойму, кто я, потому что я никто. Но каждое из моих занятий, оно заканчивалось дирижированием театром духовной музыки в Кремле и выступлениями в зале Чайковского и зарубежными гастролями. Наука закончилась моими диссертациями. То есть каждый раз я доходила до предела и переходила в новое качество. И сейчас, например, мое занятие — это то, чем мне не дали заниматься в детстве, это медицина. Это не традиционная медицина, это рефлексология. Я пришла в китайскую метафизику. Я ученица Илоны Антон и занимаюсь бадзи. Я надеюсь, продолжу эти занятия. Я занимаюсь серьезно рефлексологией и в Академии терапевтического тейпирования. То есть сейчас вот еще такое направление. Это очень интересное направление. У нас в Израиле тоже оно развивается, да. Да, это очень здорово, это очень помогает, это серьезно. Меня интересуют внутренние резервы, внутренние ресурсы организма. Дело в том, что благодаря дирижированию, по-другому я не могу сказать, я разрушила позвоночник. Но не я одна. На самом деле дирижеры многие разрушают себе позвоночник от психоэмоционального и физического напряжения. У Герберта фон Караяна, в частности, тот же самый был диагноз. И мне предлагали оперироваться, но я не стала. Я несколько лет была обездвижена, и я была в инвалидной каталке. И вот да, и так родился баланс живых энергий. Так я научилась выходить из этого состояния. Мне помогли рефлексотерапевты, и мне помогли прекрасные врачи, полковники медицинской службы. Это военные люди, которые помогали встать людям после серьезных ранений. Вот они помогали мне восстановиться, мануальная терапия. У меня нет операции на позвоночник, а все считают, что с такими позвоночниками не живут. Я живу и радуюсь жизни, и хожу, и даже на капитал. Марина, мы сейчас уйдем на музыкальную паузу, на небольшой перерыв, а потом я с удовольствием попрошу вас рассказать о вашем волшебном мире экология. Музыкальная пауза. Под небом голубым есть город золотой с прозрачными воротами и яркою звездой, а в городе том сад, все травы да цветы, гуляют там животные невиданной красы. Одно, как желтый огнегривый лев, другое вол, исполненный очей, с ними золотой орел небесный,
чей так светил взор незабываемый. А в небе голубом горит одна звезда. Она твоя, о ангел мой, она твоя всегда. Кто любит, тот любим, кто светил, тот и свят. Пускай ведет звезда тебя дорогой в дивный сад. Тебя там встретит огнегривый лев и синий вол, исполненный очей, с ними золотой орел небесный, чей так светил взор незабываемый. Вы на радио «Вместе». В эфире программа «Разговоры у камина». И мы беседуем с невероятной, потрясающей Мариной Киреникой. Марина, вот наконец-то наступило время рассказать о вашем детище. Я в первый раз увидела обложку вашей книги, и меня это потрясло. Половина лица человеческого, половина дракон. И название «Эйгология». Что это? О чем это? Это типирование. Что это такое? Расскажите, пожалуйста. Да, вы абсолютно правы, Наталья. Это типология. Это одна из типологий, только это типология, которая пришла к нам из тонкого мира. Это типология наших энергий, носителями которых является каждый человек, живущий на этой земле. Так случилось, что в течение всей жизни я необычным образом видела людей. И я осознавала себя и страшно сопротивлялась этому. Страшно сопротивлялась. Когда однажды мама из клиники принесла браслет, мама врач, и папа говорил, что мама у нас рентгенолог, поэтому у тебя в глазах рентген. У нас была такая домашняя шутка. Вот. А мама принесла из клиники браслет. Знаете, бывало, что пожилые люди отдавали или приходили продавать какие-то свои украшения, драгоценности. Это был старинный серебряный китайский браслет, просто сумасшедшей красоты. Он до сих пор у меня перед глазами, из переплетенных драконов. Мама тихонечко вызвала меня, значит, в прихожую и сказала: слушай, смотри, что нам принесли. Я взяла, чтобы тебе показать. Я очень хочу тебе это купить. Я так разоралась, как ненормальная. Я орала: убери эту гадость, не прикасайся ко мне. Она смотрела на меня и говорила: доченька, боже мой, что такое? Откуда такая реакция? Вообще с чем это связано? Что с тобой? Что с тобой, детка? Вот, детке к тому времени было уже, наверное, лет 18 или 19. И детка просто совершенно распознав, видимо, себя. Вот часть жизни я потратила на то, чтобы не принимать себя. И потом у меня не осталось выбора. Знаете, когда человек долго сопротивляется своей судьбе, то его либо убирают отсюда и говорят: слушай, вот 2 выйди из класса, вернешься, осмыслишься, ну, придешь потом, да? И когда я поняла, что мне до этого осталось совсем немного, я стала привыкать. И дальше было очень интересно. Когда мы познакомились с Игорем, вы позволите, да, я расскажу такие... Это счастье слушать, Марина, рассказывайте. Чудесно. А когда мы познакомились с Игорем, я поняла, что 4-й неудачи или 4-го потрясения или 4-й боли я просто не выдержу. Да, 4-й раз что-то надо делать. И вот при нашем знакомстве, уже когда у нас был такой роман, я сказала:
знаешь, я дракон. И я поняла, что сейчас либо меня сдадут в психушку, либо он с ужасом, с криком убежит, но мне надо было идти ва-банк. Я должна была броситься, вот дурак, да? Я должна была броситься в этот обрыв. Что вы думаете, сделал мой будущий муж? Он поднял на меня глаза очень спокойно и сказал, что-то в этом роде я предполагал. Расскажи мне об этом поподробнее. Вот с этого началась игология. Расскажи мне об этом поподробнее. И тогда я стала действительно рассказывать и как-то это записывать, и обобщать то, что я знаю, и писать о людях. То есть вот книга «Эльфы и гоблины. Мои друзья» и не очень, это моя автобиография. Там буквально несколько черт моих друзей, моих близких, но это все мое автобиографическое, потому что они ведь тоже входят в мой круг, и это часть моей жизни. И когда в Сиэтле, в библиотеке Сиэтла была презентация моей книги первого издания, это было в Соединенных Штатах, я была совершенно счастлива и была готова броситься ей на грудь просто в слезах, потому что молодая прекрасная ведьма, подняв на меня глаза, сказала: а что вы так переживаете? Мы так дома все время разговариваем. Вот это эльф, это гоблин. Нас бабушка научила. Мы видим, мы знаем, это нормально, ничего такого особенного. Я чуть не упала. Я-то думала, меня сейчас... Вы к этому шли, вы осмелились, да? Для вас это было вот прям прорывом. А эти люди так живут. Да, и это было огромное счастье. И тогда стало понятно, что это знание принадлежит не только мне. И это не мои выдумки, это не какая-то чепуха. А это умение распознавать особые характеристики энергии тонкого мира. А самое главное, как говорит мой прагматичный муж, есть только один критерий. Это работает или это не работает. Так вот, это работает. В чем это помогает? Это помогает в воспитании детей. Это помогает в восстановлении отношений со своими родственниками. Даже если они конфликтные, то они станут другими, потому что вы поймете их мотивации из тонкого мира. То, что не объясняется больше никакими системами, как ни странно. Очень здорово общаться с начальниками, с подчиненными, понимать, кто твой друг, кто Марина, не твой друг. А как это понять? Для этого нужно прочесть вашу книгу или все-таки какой-то кусочек маленькой информации вы нам сейчас... Вот кто обитатели этого мира игологии? Назовите. Драконы, я услышала, гоблины, эльфы. Драконы, да, драконы. Нет, что вы, всего 11 типов. Окей. Да, назовите, пожалуйста, название, если можно, хотя бы нескольких. Да, конечно, но сейчас мы говорим уже название по-старому, потому что, можно я сейчас чуть-чуть отвлекусь и скажу очень важную вещь, что игология бы в этом виде не существовала, если бы, я хочу его очень поблагодарить, Андрей Костенко, мой редактор, когда издавалась книга в Софии, он сказал, нужно назвать всех одним словом. Вот всех этих существ надо назвать одним словом. Это было легче сказать, чем сделать, но мне помогла медитация, и я пишу об этом в книге, и поэтому все термины исламские, потому что мне дали тринорные слова «эйк» на берегу Исландии. «Эйк» в переводе с исландского означает «свойство». Это всего-то лишь свойство человека, его свойства из тонкого мира. Итак, 11 эйгов. У нас сейчас новое название. Ой, а можно я попробую провести маленький эксперимент? Давайте я вам скажу слово по-исландски. А вы скажете, на какого эйга это похоже? Вы уже называли этого эйга сейчас в перечислении. Послушайте. Глазилигюр. Глазилигюр. Ой, ну это такой как-то... Какой-то такой вот основательный, земной. Нет, я, наверное, не так говорю. Глазилигюр. Если вот так, глазилигюр. Да, глазилигюр. А тогда это что-то возвышенное, тогда это эльф, может быть. Браво, Наталья, браво, это эльф. Вот так устроена игология. Значит, Бьоргунарн, спасительная рука, это гоблин. Бьоргунарн. Да, это земное это что-то. Гоблин, да.
Софнун – это гном, это коллекция. Софнун – слово – это коллекция, да. Стьорна – это ведающая, знающая ведьма, да, ведающая женщина. Форнт. У нас даже аватар, да, у нас аватар молния – это драконы. Форнт – это древний. Форнт. А вот есть такая парочка, можно сказать, сладкая парочка. Это Фрейстанди, это демоны, и Скинанди, это ангелы. Это искушающий и сияющий. Искушающий красиво. И сияющий. Очень красиво, действительно. Есть Анди, это духи, и Сианди, это волшебники, это видящие. А они вообще все визионеры, волшебники. Это относится к нейтралам, к нейтральным энергиям, и они очень такие, они видят будущее действительно, но технологическое, не только будущее, как мы с вами, а технологическое, они могут предсказывать какие-то и строить системы, надсистемы. Вот такая история. Есть могулеги, это потенциал, да. Марина, а вот все, сейчас использую свое служебное положение. Как определить, кто я? Как? Я сейчас скажу очень просто, Наталья. Достаточно на вас посмотреть. Я знаю, что сейчас все мои ученики и коллеги, все витанди, то есть познающие курса игология, у нас идет сейчас дистанционный курс игология, на котором учатся прекрасные люди, мужчины и женщины. Я думаю, они сейчас все громко пропели название вашего эйга. Это правда, на вас достаточно посмотреть. Я объясню вам это очень просто. Во-первых, вибрации, исходящие от вас. Во-вторых, это то, что вы занимаетесь игрой. Это то, что вы возвели игру в категорию не просто удовольствия, а познания, самопознания. Вы позволили миру, играя, совершенствоваться и становиться лучше. Ой, я послушала это еще долго-долго, и у меня растают крылья, и грудь разворачивается, но мне хочется про вас, Марина. Ну, крылья у вас есть. Все, они уже вылезли там, уже трепещут. Это так и есть. Трепещут, они цветные и очень красивые. Вы безумно красивые. Спасибо большое. Я хочу вернуться к вам и для наших радиослушателей задать вам вот такой вопрос. Чему вы обучаете? Вы уже сказали, что идет курс сейчас. И как стать вашим учеником? Вот как найти? Чему можно научиться у вас? Чему можно научиться? Очень разному, в зависимости от того, что нужно. Можно научиться управлять своей энергией. Это в балансе живых энергий в моей методике. Можно научиться вниманию, можно научиться медитации и вообще простейшими способами помогать себе физически, через физику. Конечно, я обучаю Таро, потому что мое направление академическое Таро, по крайней мере, так говорят мои ученики, это что-то такое, Таро, которое и в основе своей имеет все-таки академический подход. Наверное, меня испортили мои диссертации и академическое образование, и я уже по-другому мыслить не могу. Поэтому вот такая история. То есть Таро, я индивидуально обучаю Таро, и я веду разные курсы. Сейчас мы готовим на кафедре академического Таро годовой цикл по колесу года, где каждый праздник в моем любимом деканском календаре я буду рассказывать о какой-то колоде, ее прорабатывать с учениками. Объявления будут ВКонтакте, объявления будут в Фейсбуке, можно вступать в группы «Игология» и в группу «Лаборатория Таро Кириники». То есть welcome меня, в общем, достаточно легко найти. Набрать в Гугле «Игология» или Марина Кириника. Кириника, да, я думаю, что да. И, конечно, Facebook, и ВКонтакте, и вот
вот Марина Киреника, да, Киреника, это мой скайп, можно писать в скайп Киреника. То есть, ради бога, пожалуйста. А что касается игологии, то это тоже очень интересно. Боже мой, сколько там потрясающих открытий. Знаете, вот я говорила, что раньше ко мне приходили только на Таро люди раненые, а сейчас ко мне приползают раненые. Вот приползают, серьезно. Они уже еле-еле ходят, они болеют, люди страдают, плачут. И вдруг, когда к ним приходит их собственная энергия, у них начинается восстановление и самоисцеление. Это чудеса. Вот можно мне сейчас не верить как угодно, но у меня есть масса этому подтверждений. Я готова это предъявить, да, как опыт. То есть вот тут интересно, мы касаемся темы реализации, и вы уже несколько раз сказали, что люди получают, возвращают свою энергию. Да, Да. вот с помощью методик ваших авторских люди на самом деле возвращаются к самим себе. И вот я бы хотела здесь задать вам вопрос о секрете Марины Киреники. Какой секрет максимальной реализации себя и своих талантов? Марина, вот раскройте, что можно сказать людям, которые вот это в принципе для всех очень важно. Найти себя, Да. реализовать себя. Вот каков секрет, по-вашему? Как я это скажу, сделать? Да. Конечно же, в каждом конкретном случае это будет индивидуально, но в базе я скажу о том, что преодолела я сама. Основа всего — это бесстрашие. Не бойтесь. Не бойтесь быть собой, не бойтесь быть теми, кто вы есть. Придут те, кто вас услышит. Знаете, когда ко мне приходят женщины и говорят: я хочу найти свою вторую половинку. Я говорю: замечательно, это прекрасно. Вы мне про первую расскажите сначала. Первая половинка. Вы сейчас говорите такие вещи, вот прямо вот в самую точку, в самое сердце. Вот, понимаете, потому что пока вы не пошлете в мир тот звук, который свойственен только вам, который принадлежит только вам, та мелодия, которой звучите только вы, то не услышит вас, не откликнется тот человек, который ходит рядом и говорит: боже, да где же она, как же я ее жду, ну где же она? А вы стараетесь быть либо удобной, либо среднестатистической, либо вы слушаете глупых людей, которые вам говорят: да будь проще, тогда ты все найдешь, да? Нет, будьте тем, кто вы есть, и тогда к вам придет тот единственный, с кем вы будете счастливы. Не бойтесь, будьте бесстрашны, рискуйте, и вы победите. Обязательно победите. Это был секрет реализации собственных талантов от Марины Киреники. Благодарю, Марина, вас. Еще хотела бы для наших радиослушателей, которые только начинают изучать Таро, открывают для себя Таро, вот что можно пожелать этим нашим радиослушателям? Не спешите. Это первое пожелание. Дайте себе время, получайте удовольствие от процесса. Не стремитесь сразу за неделю понять все и, погрузившись во все, мгновенно все услышать и узнать. Идите в процесс и старайтесь себя раскрыть через эту систему, потому что 78 элементов – это все элементы нашей жизни. Это как таблица Менделеева. Вот из нее состоит весь мир, из таблицы Менделеева. Там есть элементы, в совокупности которых дают вещества. И мы с вами точно так же, в нас живут 78 элементов. Раскройте себя через систему Таро для себя самих, и тогда вам откроется целый мир. Благодарю вас, Марина. Мы как-то упустила
еще ваши уникальные методики? Мы поговорили об экологии, вы вскользь упомянули о других методиках. Вот еще у нас есть немного времени, и мне хотелось бы его использовать вот, и поговорить о других ваших авторских методиках, для кого они предназначены, каковы результаты их использования. Да. И вот еще тоже такой момент life changer. Я сразу все вопросы набросаю, чтобы ничего не забыть. Мне это очень близко. Также изменение жизни, радикальное изменение жизни. Фактически, да, мы с вами коллеги по этому вопросу абсолютно. Да, я тоже это чувствую. Абсолютно. И вот ваши методики, они меняют жизнь. Вот как меняют? Какие методики? Вот немного расскажите про это вот в оставшееся время. Во-первых, у людей есть очень много разных блокировок, и самостоятельно справиться с этим трудно. Да? Люди не позволяют себе либо творчество, либо они не позволяют себе в открытую что-то чувствовать, потому что у них были печальные опыты, и им больно, и они закрываются. И масса другого всего. Звук, например, звук музыкальный, звук чаши, звук ханга, звук разных перкуссионных инструментов, он изначально древний и прямой. И звук не спрашивает, зажатый ты или не зажатый. Да? Вот мы идем на сеанс ультразвука, не важно, что мы его не слышим, он все равно на нас воздействует. Вот точно так же звуки определенной частотности, они имеют на органы человека и на мягкие ткани, и на все системы определенное воздействие. И таким образом снимаются блоки. То есть человек, который напряжен, он не сможет услышать другого. Человек, который напряжен, он не сможет услышать себя. То есть главная задача — научиться себя расслаблять, балансировать и достигать баланса в любом состоянии внешних вызовов. Да? Это не просто защита, это внутренняя гармония, умение, вот то самое умение управлять своими энергиями. Поэтому вот такая история. Да? Медитации, пока не было нашей этой коронавирусной всей истории, я играла медитации, и ко мне приходили люди, и это были очень большие фестивали, это были небольшие камерные занятия, тематические. Например, мы прорабатывали энергию огня или энергию воды, или энергию тьмы, света. То есть вот такие вещи. И это каждый раз импровизация. Я никогда не пишу заранее музыку, я сажусь, я настраиваюсь на эту энергию, и я начинаю играть. Очень смешная была история. Расскажу чуть-чуть. Значит, пришла дама и сказала, я вообще никогда не расслабляюсь, я вообще не сплю. И вообще я пришла, меня подруга привела. Она легла на коврик, значит, через 40 минут звуковой медитации, когда я начала их потихонечку поднимать, и у нас была рефлексия, она посмотрела на часы и сказала, вот еще к черту и часы сломались. А потом выяснилось, что да, она проспала эти 40 минут. Она даже не слушала медитацию, наверное, она, даже ее просто организм выключил. То есть он настолько расслабился, она слышала какие-то звуки, но она сказала, что она была где-то в космосе. В общем, там были слезы, были рыдания, было самое разное. Была бухгалтер очень крупной фирмы, главный бухгалтер, которая пришла на медитационный урок и сказала, я всем сказала, мне наплевать на ваш годовой отчет, я иду на медитацию, потому что для меня это важнее. Ну, в общем, вот такие забавные вещи, да. Благодарю вас, Марина. Я хочу уже к завершению программы попросить вас пожелать что-то нам всем, вот с нашим сейчас вот в этом состоянии, в котором мы находимся, вот, скажем, у нас в Израиле локдаун, в других странах европейских нас тоже слушают, и там тоже свои истории закрытого пространства. Но все мы в мире, который изменился уже безвозвратно. Вот что можно пожелать сейчас всем нам, и тем, кто нас слушает, и нам с вами вот в это время? Я, конечно, в первую очередь желаю всем здоровья. И не просто здоровья, вот как обычно, а я хочу вам сказать, что ваше здоровье – это ваша ответственность.
И поэтому, пожалуйста, понимайте, что вы едите, как вы дышите, как вы улыбаетесь, как часто вы улыбаетесь, давно ли вы играли со своими детьми. Ваше здоровье – это и психическое, и физическое здоровье. Старайтесь теперь быть более осознанными, старайтесь теперь быть более осмысленными в любви к себе. Потому что если раньше мы могли попросить помощь где угодно и как угодно, то теперь, наверное, важнее всего, я, может быть, скажу не совсем понятно, но я надеюсь, меня услышат, перейти на самообслуживание. То есть чем больше вы будете уметь сами, чем больше вы будете понимать сами, тем вам будет легче. И еще всем желаю найти своих, чтобы те люди, которые вас окружают, дистанционно ли, вот как мы сейчас с Натальей через огромное расстояние, рядом ли, да, в соседней комнате, чтобы рядом с вами были те люди, которые вас радуют, которых вы радуете, и которые прибавляют вам силы, а не вычерпывают вашу энергию. Вот этого я желаю всем, всем, всем. И добра, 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 добра. Я присоединяюсь к тому, что было сказано. Марина, благодарю вас. Нам было очень тепло с вами у камина. Благодарю Спасибо за вам. такую теплую и глубокую беседу, обращенную к сердцу каждого из нас. Следующий Спасибо разговор. вам огромное. Спасибо, Спасибо, Марина. Наталья. Я очень хочу вас поблагодарить. Для меня это большая честь и большое счастье участвовать в вашей программе. У камина было действительно необыкновенно. И тот девиз, который программа использует, всегда в хорошей компании. Это правда. Сегодня я была в изумительной компании с вами и нашими слушателями. Спасибо огромное, огромное спасибо. И следующий разговор у камина, дорогие радиослушатели, состоится ровно через неделю. С любовью к вам и Таро. Автор и ведущая программы «Таро. Ключ к тайнам мира» Наталья Дижур. До встречи на радио «Вместе». Тебе еще не надоело строчить тексты и искать друзей в холодном мире аватаров? Жить по чужим правилам. Создай собственный мир, в котором ты будешь тем, кем хочешь ты. Ты можешь стать звездой эфира, автором собственной программы, музыкальным редактором, диджеем, ведущим. И уже не важно, кто ты и где ты. Теперь тебя услышат все. Интерактивное радио «Вместе». Мир без границ. Подробности на сайте радиовместе.ком.